Я удивлена. Мгновенный перенос через другое измерение. Это разве не техника четвертого Хокаге? Мы когда-то были в составе отряда защищающего четвертого. А теперь и пятую. Но этому нас научил четвертый. Но в отличие от четвертого, нас нужно трое, чтобы эта техника сработала. Простите за эти неудобства. Приготовьтесь. Цунада сама несет на себе метку. Как только она окажется на поле боя, мы перенесем вас. Поняла. Я и так уже опаздываю с замужеством. На поле боя меня ждать не придется. Раз все живы, получается, что мы еще не слишком поздно.